Здравствуйте, это программа Пин-Код, и я ее ведущий Олег Хомяк. В следующие полчаса я раскрою личный код успеха нашего гостя. Что сыграло главную роль в ее бизнесе? Ум, везение, связи или особости руководства? А самое интересное, расшифруем неиспользованную часть кода. Этот скрытый потенциал даст новое движение бизнесу. Итак, сегодня у нас в гостях Оксана Ферчук, генеральный директор оператора спутникового телевидения «Виасад». Оксана Ферчук, генеральний директор оператора супутникового телебачення Віасад. Сьогодні компанія це багатомільйонний бізнес і найвідоміший бренд, знайомий 80% українців. Віасад є частиною найбільшої європейської медіагрупи MTG зі штаб-квартирами у Стокгольмі та Лондоні. Оксана Ферчук має дев'ятирічний досвід роботи у телекомунікаційній галузі. Працювала у компаніях Піплнет, Астел, Мобілочка та МТС. З 2008 року очолює міжнародний бренд Viasat. За фахом біолог захоплюється екстремальними видами спорту, особливо дайвінгом. Має сина. Добрий день, Оксана. Рад привітать. Розкажи, може є ж, які у тебе віспоминання, з чого починалася взагалі вот, професіональна кар'єра? Ну, Було э, самой саме коли-то, об этом задумався. В реальности у меня биологическое образование. Я ну, понятно, что биология биологом. и оператор спутникового ⁇ это близкие вещи. Одно и то же. <свят> Разницы нет. Хотела быть биологом всю жизнь, нравилось все в этом направлении. Образование было профильное, Киева Могилянка, но пришла пора практики. Развал 1989 90... год. Ничего в стране нет, денег на эксперименты не дают вообще. Ну, короче говоря, писали мы свои работы таким образом. Мы сами покупали мышей, сами покупали им корм, сами просто ставили на них опыты и каким-то образом пытались из этого делать науку. Пришло понимание, что так жить тяжело, потому что семья, чего-то хотелось, как-то был интерес двигаться куда-то дальше, поэтому очень быстро биология, к сожалению, закончилась. И началась обычная коммерческая работа. Первое место работы было тоже очень смешным. Меня взяли переводчиком с русского на английский. Переводчик я был плохой, плохой реальности, как оказалось. Но увидев меня буквально там на протяжении нескольких недель, руководитель бизнеса, Сказала, а попробуй в продажах. Это отправила uh -huh. меня в продажи. Вот я на самом деле в продажах до сих пор. Несмотря на то, что там, у меня разные должности, я там, генеральный директор, но я в душе продажник, я умею продавать, я знаю, что, ну, как бы, в чем секрет и что нужно людям. Далее я познакомилась с таким человеком достаточно известным, с Богданом Купычем. Он в это время в UMC, теперь это МТС, директором по маркетингу и продажам. И он меня, собственно, выдернул в телеком. Угу. А дальше 10 лет, наверное, как специалист, я действительно э, прошла становление именно в телекоме. И все, что я умею и знаю, вот я научилась, наверное, в телекоме. Телеком и продажи. Да, был, телеком да? и продажи. Абсолютно верно. А вот на этом пути можешь описать какие-то этапы? Были же Вот Ты как-то проходила какие-то стадии? какие-то кризисы, переживания были, переосмысления, окончательное прощание с биологией мышами? Нет, с мышами сразу попрощалась, больше никогда не возвращалась. Так уж сложилось, они больше на пути не появлялись. Но если говорить о телекоме, мне, наверное, очень везло, исходя из двух направлений. Первое, мне очень везло с людьми, Действительно, в моей жизни появились люди, которые многому меня научили, в основном собственным примером. И где-то я потом наследовала то, что мне понравилось в моих каких-то руководителях и коллегах. Второе, мне очень везло на интересные проекты. Вот реально я могу свою профессиональную деятельность разложить на яркие проекты, которые видны в Украине, которыми можно там хвастаться, грубо говоря. И мне это очень приятно. То есть это, наверное, тоже предопределило мое собственное понимание успешности. Мені подобається, коли у процесу є результат. Говорять, що є люди процесів, є люди результатів. Я чоловік результатів. Далі у програмі біолог за фахом Оксана Ферчук стає генеральним директором найвідомішого супутникового бренду, з якими кризовими ситуаціями вона стикається. Любой проект – проєкт в определенному смыслі мероприятие, Рецепт успіху на конкурентному ринку від людини результату Оксани Ферчук. Точно знаю, що стартувати на ринку в одиночку плоха. Конкуренти нужны. програма Пін-код розкриває особистий чотиризначний шифер успішної бізнес-леді. Ти могла б відмітити, що з тобою пройшло, короткі зміння з тобою? Що в тебе з'явилося, чого так ярко не було до цього? Ну, вначале меня, наверное, все-таки научили, что значит бизнес и что значит project-management. Реально есть очень смешная история в моей собственной памяти. Первый тренинг по project менеджменту Какой-то такой классный дядька из Лондона приехал, курсы, и он приходит к нам и говорит, ну, ребята, начну со следующего. Uh, больше всего генеральных директоров вырастает из проект-менеджеров. Ну, там такой третий, я думаю, Вас да, да, расскажи, дядя, расскажи. Все, все рассказывают, наверное, что-то такое. Сейчас прошло там 12 лет, я понимаю, почему он имел в виду именно эту позицию? Потому что project — это человек, который однозначно отвечает за результат и управляет mm -hmm. всеми ресурсами. Ну, это системный Поэтому... подход, по сути, он держит да. всю систему в целом. Это очень большое влияние оказало просто на мое восприятие бизнеса. А у тебя же есть какое-то бизнес-образование или этим mm -hmm. не заворачивалось? Есть абсолютно. Запустивший припаидный продукт, я его запускала в качестве эксперта по маркетингу. То есть я была маркетологом без mm -hmm. образования. Меня все время мучила такая советская мысль: что как же так? Вот я работаю это в маркетинге, образования у меня нет. Я закончила э, э, маркетинговый курс в Open British University mm -hmm. по специализации маркетинг. Но было интересно, потому что, закончивши его, я поняла, что он ну, как бы ну, база, теория, но практика гораздо важнее. То есть лишь. с точки зрения того, что повлияло на твое становление успешное, там вот опыт, э, э, наставники, вот, образование однозначно акцент на опыт и на, на людей, с которыми да. ты общалась. Люди — это номер один, и опыт — это номер два. То есть образование тебе позволило просто избавиться от комплекса неполноценности? Абсолютно верно. Что В ты? Маркетолог. Я получила горочку. Маркетолог, все нормально, можно двигаться дальше. А какие-то вот кризисы на этом пути были? Становления, которые вот как-то на тебя повлияли, там, изменили твое представление о себе, о работе, о целях? сказать. На самом деле любой проект ⁇ это в определенном смысле э, кризисное мероприятие, потому что в отличие от э, постоянно текущей работы, когда ты приходишь на проект, обычно у тебя есть ограниченные ресурсы, обязательно ограниченное время, есть какая-то задача. Угу. А дальше ты как фокусник должен из всего этого многообразия сложить какой-то продукт, угу. он должен отличаться качеством и опять же должен появиться в срок. Uh -huh. Это сложно и реально работа в проектах она обычно идет вот под таким прессингом, под давлением. Твой рецепт конкуренции, твой рецепт успеха на рынке? Мне довелось работать на рынках стартующих очень много раз, так сложилось, опять же это опыт. Uh -huh. Точно знаю, что стартовать на рынке в одиночку плохо. Конкуренты нужны. Во-первых, вместе с ними ты быстрее раскручиваешь маховик, ты быстрее угу. добиваешься результата. Во-вторых, при условии честной конкуренции выигрывает в первую очередь потребитель, клиент. Потому что именно конкуренция заставляет тебя думать в два раза быстрее, двигаться в два раза быстрее и приносить продукт, который там, в два раза лучше, чем ты делал вчера. То есть конкурируешь ты с любовью? Ну да, наверное, с дружеским таким отношением к собственным конкурентам. Правда, уважаю, умею учиться, умею, наверное, признавать э, э, правильные шаги или какие-то uh -huh. достижения собственных конкурентов. Это важно. По большому счету, мы как бы соседи по рынку. Нужно uh -huh. дружественно к нему относиться. Далі ви дізнаєтесь управлінський стиль Оксани Фарчук, яких людей обирає керівник найвідомішого супутникового оператора. Дуже важливо, щоб люди, які працюють зі мною, розуміли свою відповідальність за те, що вони ані бути проактивні люди, яким щось цікаво. За що генеральний директор може звільнити з роботи? І рецепт створення команди від гості програми Пінкод. А в твоей вот карьере у тебя есть какая-то дальней... ты рисуешь для себя дальнейшую перспективу, куда ты дальше двигаешься? Так сложилось, что после 10 лет работы в телекоммуникациях я ушла в новую отрасль. Все-таки спутниковое телевидение, хотя глобально можно назвать это телекомом. Угу. Это не телеком, это сфера услуг угу. и это сфера по продаже развлечений. Угу. Мне это новое направление очень понравилось, исходя из двух вещей. Во-первых, просто фан работать с таким продуктом. Во-вторых, телеком на нашем рынке уже немножко затормозился в своем развитии. У них такой уровень стабильный, мало чего активного, динамичного происходит. А угу. вот тот рынок, на котором я работаю сейчас, только стартует, и у него все еще впереди. Впереди в ближайшие 2-3 года значимые события, которые этот рынок поменяют серьезно и позволят каким-то успешным операторам. А что за события? события, Ну, например, кодирование национальных каналов на спутнике. А, я ну, это сложная тема. Просто эти события реально приведут к тому, что э, люди, по-видимому, будут больше внимания обращать на платное спутниковое телевидение. Угу. А э, благодаря нашей группе, благодаря опыту, который накоплен холдингом шведским, в который угу. входит наша компания, мы можем предложить и предложим супер уникальный продукт. Ну, интересно управлять этим процессом, процессом роста, процессом перераспределения. Оксана, я хотел тебя спросить теперь несколько вопросов о твоем стиле управленческом. Что тебе важно от людей, чтобы сотрудники какими качествами обладали? Для меня очень важно, чтобы люди, которые работают со мной, осознавали свою ответственность за то, что они делают. Это обязательно должны быть проактивные люди, которым что-то интересно. Угу. Ну, не секрет, есть люди, которым интересно прийти на 9, уйти в 6, а если можно уйти в 5, это супер. Вот такие люди не приживаются в моей команде однозначно. Угу. Очень важна инициатива, потому что мы берем людей не для того, чтобы они поддержали какой-то процесс, а для того, чтобы они построили что-то угу. интересное и уникальное. И очень важно в людях... Умение и желание экспериментировать. А твой стиль менеджмента как бы ты его назвала? Там, ты добрый человек, делегирующий, очень жесткий. Там, вот какой. Ну, есть очень хорошая э, фраза, которая <laughs>, сразу ставится на свои места, есть такое понятие как ситуативный менеджмент. Угу. Вот я считаю, что мой управленческий стиль это ситуативный менеджмент. Когда э, я начинаю работать с любым человеком, в команде, в подчинении, с руководителем, неважно. Для меня очень важен начальный этап, чтобы понять, что этот человек может, угу. насколько он действительно ответственен, и э, насколько, собственно, я могу ему доверять, я должна к нему прислушиваться и так далее. Но все-таки вот ты так и не ответила, ты жесткий руководитель или мягкий? Uh, вот правда, вначале все считают, что я очень жесткий руководитель. Uh, после того, как uh, мы проработали практически с любым uh, сотрудником из моей команды какой-то период времени, да, ну, грубо говоря, происходит такая оценка качества. Uh -huh. Дальше я не просто мягкий руководитель, я руководитель, способный делегировать по максимуму. Что нужно, чтобы ты безоговорочно уволила человека? Что такого должен сделать? Горовство не признаю вранье и воровство считаю это кстати то, что вложили в меня родители в принципе классическая советская семья папа инженер, мама, доктор. Угу. но а научили работать да? то есть не бывает результата без тяжелого труда нужно угу. вкладывать. а второе научили тому, что есть базовые какие-то ценности да? не воровать, не угу. врать, не обманывать, вести себя честно и тогда можно спокойно спать. Прекрасно открыто смотреть в глаза людям и получать в ответ точно такое же отношение. Угу. А вот ты очень много говоришь о команде. То есть используешь такое, все-таки, не просто отдельный сотрудник, а команда. Вот твой рецепт, как бы, создания команды должна быть идея, угу. которую все разделяют. Она должна их мотивировать и вести за собой. Дальше очень важен примерно одинаковый профессиональный уровень. Угу. То есть, если команда должна принести какой то значимый результат, значит, Всі в ній повинні бути на своїх местах, не должно быть провалов. Uh -huh. И бути быть І повинні бути однакові вот вот саме базові цінності. Далі у програмі ви дізнаєтесь, що думають підлеглі про свого керівника. Саме чоловік з такими дуже високими професіональними стандартами. Программа «Пин-код» розкриє главную складову шифру успешных бизнесменов – кадровую политику. Теперь я предлагаю посмотреть, что же на самом деле о тебе думают твои сотрудники. Мы засняли интервью с твоими коллегами. И сейчас узнаем, насколько совпадает твое мнение с тем, что они думают о твоем стиле руководства. Интересно. Ты готова с правдой столкнуться лицом 100%. к лицу? У нас в офисе… Оксану называют не Оксана Витальевна, а Оксана. Почему? Мне кажется, потому что, в принципе, она не держит очень большую дистанцию с сотрудниками, но в то же время как бы держит всех в ежовых рукавицах, в тонусе. Проект лидер то есть человек, который, у которого получается запускать проекты, контролировать их и получать на выходе готовые, отличные решения. Очень целеустремленная. Я думаю, что лидерство у нее в крови. Она строгий руководитель, но строгость ее справедлива. Оксана человек с такими очень высокими профессиональными стандартами. То есть и она эти стандарты применяет к себе. И она, естественно, требует э, таких же стандартов и от э, подчиненных, от сотрудников компании. Вот ориентация на результаты это у нее зашкаливает. Оксана пытается вникнуть во все детали бизнеса. Она постоянно в курсе. то есть Нельзя сказать, что человек пришел там и сидит в кабинете, требует к себе там с докладом и все. Когда вот она на тебя смотрит, такое впечатление, что ты на рентгене. Она для себя подбирает такую команду, которая, в которой вот в каждом человеке есть изюминка, которая дополняет эту команду. Обычно, если мы что-то не делаем, то достаточно какого-то слова от Оксаны, которое мы прекрасно понимаем, что где-то была ошибка или что-то надо улучшить. Вот достичь, выполнить и перевыполнить. Девиз. Достичь, выполнить и перевыполнить. Как мнение сотрудников совпадает с твоим представлением? Удивительно, но совпадает, да. Здорово. Не сильно отличается от моего понимания ситуации. Какова роль воспитания? Вот папа, мама, что внесли в твою жизнь? Чему ты благодарна им? За что ты им благодарна? Наверное, и мама, и папа, но в большей степени отец действительно научили меня работать. Угу. Они показали мне собственным примером и меня вовлекали в это направление. То есть, если ты хочешь получить какой-то результат, нужно приложить усилия. Результат не получается сам собой. Но не такие суровые родители были в плане ориентации? Нет, они были очень добрые, очень демократичны. Я один ребенок в семье. Я всегда понимала, что я любима больше всех, и все для меня, и все прекрасно. Но это был такой стиль семьи. Если нужно было что-то делать, мы становились втроем мы это делали. Ну и вторая штука, которую я однозначно осознала уже в зрелом возрасте, родители просто своим примером заложили правильные базовые ценности. Вот как именно родители к результату приучали, к ориентации на результат? Там не давали кушать, например, или спать не давали, идти вовремя, там, или, вот, или наоборот пряники выдавали? Да нет, не было такого. На самом деле все происходило только собственным примером, на собственном примере. То есть я видела, моя мама хирург, детский хирург. Там сложная без ориентации, на результат. Сто процентов. И причем она, наверное, меня приучила не только к ориентации на результат, но и к некой отважности в работе. А отец? Вот если что-то вот отдельно об отце, какая-то его роль? Наверное, больше вот действительно трудоспособности, умение добиваться результата вот таким планомерным угу. трудом. У тебя же есть ребенок, да? Да. Вот, а ты по отношению к ребенку какую позицию занимаешь? Как ты его воспитываешь? Это сын? Сын. А сколько лет? 18. Вот, так он уже воспитанный. Твоя стратегия воспитания? Если у тебя было на это время? Было, конечно, однозначно. На самом деле, сыну очень много времени уделяла. Сейчас уделяю меньше, потому что ему со мной все менее и менее интересно. 18 лет достаточно уже большой возраст. Верю, что воспитали примером в семье. Вижу, что вырастает ответственный, добрый, честный. Очень это радует, правда. Считаю, что без этого дальше не на чем строить. Об этом уже угу. говорили. Но каких-то отличий... Наверное, основное отличие в том, что в наше время к детям относишься намного более демократично. Угу. То есть мы с сыном там, слушаем одну музыку, ходим на концерты. То есть вместе есть... беситесь там? Ну, не до такого, но как бы вместе музыку, там, как бы любимую на двоих включить в машине так, что выскакивают уши, там, открыть окна и ехать по лесу, это мы можем. <сёк> Реально больше демократичности, более близкие отношения. Ну, посмотрим, какой будет результат. Далі ви дізнаєтесь, як наша гостя зберігає жіночність. Образ руководителя женського і женщина класична, вона вскі бути мягче. І на що витрачає свій вільний час генеральний директор супутникового оператора «Авіасад» Оксана Ферчук на що ти тратиш своє вні роботи? Ну, ты очень много работаешь, так вовлеченно работаешь. Хватает ли у тебя такой же, такого же энтузиазма на свою жизнь? Мне очень нравится активный образ жизни. Да, вот, например, что мы делаем с сыном в параллель? Да. Он, он любит дайвинг, я люблю дайвинг. Угу. Он занимается парусным спортом, мне очень нравится это его увлечение. Какие-то активные виды спорта, это точно мое, И это семейное, это развивается в семье. Угу. И... То есть и в отдыхе тоже склонна к таким экстремальным вещам. Сто процентов к экстремальным. А такой еще вопрос вот баланс мужского и женского. То есть работа ну, достаточно интенсивная, и это очень ориентированный результат. Это обычно относится, относится с мужскими качествами. А вот как это не мешает, не ломает там какую-то женскую идентичность? Считаю, что мешает. На самом деле образ руководителя, он, делает, он уводит от женского. Да? И женщина классическая, она все-таки должна быть мягче что сейчас программа PIN-код вызначить особый четырехзначный шифр успешные бизнес-леди. У нас была очень интересная беседа. Мы так о многом поговорили. Залезли в глубины семейной истории, твой бизнес, воспитание, твой персонал. И, соответственно, я бы готов сформулировать сейчас вот те составляющие кода успеха, на мой взгляд, благодаря которым ты достигаешь успеха. Ты готова правду услышать? Интересно. Первое, это я бы назвал такая страстная вовлеченность. То есть это вот что-то связано с желаниями. Звучит, конечно. Воодушевляюще. Ну да, и по, по тексту, когда ты рассказываешь, по тебе чувствуется, вот то, что ты делаешь, это с интересом. И вот если это с интересом, то ощущение, что тебя уже остановить будет невозможно. Второй элемент я бы назвал правильность, да, такую сюда имеет, и сюда я что я отношу? С одной стороны, моральный аспект, вот эти твои моральные качества, и бизнес-аспект. То есть то, что как бы в самом начале бизнес-пути заложили, ну и родители закладывали это результат, качество, сроки. То есть вот есть такой фундамент заложен, в который вот эта вот страстная увлеченность, она как бы оформлена правильно, очень красиво и правильно оформлена. То есть все будет сделано по правилам. Третий элемент, такая эмоциональная уравновешенность. Вот мне кажется, тебя сложно вообще чем-то сбить. Ты достаточно критична какому-то чужому мнению, и эмоции это не что-то, что тебя может выбить из равновесия. То есть ты очень хорошо их контролируешь, поэтому не поддаешься вот на всякие там жалости, там еще чего-то вот такого. То есть э, э, это может восприниматься как вторая составляющая вот некоторая строгость. Почему можно быть строгим? Потому что я хорошо контролирую свои эмоции. Как тебе похоже на правду? Похоже на правду, звучит интересно. Соответственно, еще один пункт, тот, который, на мой взгляд, если мы его задействуем, то это еще как-то изменит и бизнес, и, ну и жизнь, по идее, да. Ну, назовем ее пока дипломатичность. Но это, опять же, что-то связанное с эмоциями. Это что-то связанное с эмоциями и способность пользоваться эмоциями, даже пользоваться не совсем правильно быть с эмоциями, переживать их, и не опасаясь того, что это может быть как-то на тебя влиять, тобой могут манипулировать. Там, да? То есть это, вот если это качество проявится в этой эмоциональности, ну, такого спокойного отношения к эмоциям, принятия эмоций, вот это позволит выработать другой стиль, который Кроме ориентации на результат, добавить туда мягкости этой. Потому что здесь же вся дилемма, как бы, чтобы без одной крайности в другую не перескочить. А нам это не нужно. То есть есть замечательная ориентация на результат, но там сюда в правильность ходит. А теперь вопрос, как это сбалансировать. Но ну, это такой очень тонкий переход, но ну, ты сама о нем говорила. Ну, я так это и чувствую все время, что вот есть что-то, что если появится. Вот это, кстати, и в большей степени даст возможность проявляться женскому началу, еще в большей степени. Это же несколько изменит стиль, это же, соответственно, по-другому будет мотивировать людей. Ну и для людей это будет плюс в чем для сотрудников, то, что у них этой эмоциональности, как бы они смогут больше допускать. Такой рецепт у меня получился. Интересно. Где-то даже неожиданно. Спасибо. Спасибо тебе за интересную беседу, за то, что я смог погрузиться в такие интересные пространства внутренние. То есть всегда знакомство с человеком это интересно, потому что каждый из нас организован по-разному. Буду рад тебе відіти. Може через какое то время на нашої передачі розкажеш о нових достіженнях. Окей, спасибо. Програма Пінкод визначила чотири складові успіху Оксани Ферчук: пристрасна захопленість справою, правильність, емоційна урівноваженість, дипломатичність. Четверта складова пін-коду додасть якості у керуванні бізнесом і дозволить проявитися жіночності. У каждого из вас есть свой персональный код успеха. Я желаю вам раскрыть его секрет и построить собственную жизнь по своему плану. Я, Олег Хомяк, прощаюсь с вами. До новых встреч на телеканале «Бизнес».